Я переезжаю в Америку. What the fuck? Далеким летом 2012 года моя бабушка, являясь гражданкой США, подала на воссоединение семьи, а точнее на воссоединение с ее старшей дочерью, моей мамой. Если не вдаваться в долгие и скучные подробности, то это один из немногих легальных способов иммиграции в США. Однако в нем есть одно длительное многолетнее «но» – ожидание очереди на саму визу. Лишь спустя 7 лет, в июне 2019 года, нам наконец-то пришло уведомление о том, что можно подавать все нужные документы и идти на интервью. Вчера, 4 июня, пришли документы насчет грин-карты, воссоединения семьи, что означает, что совсем скоро мы уже можем лететь в Америку как легальные мигранты. Странно это. Мне до сих пор нет какой-то радости. Наверное, потому что я полностью это не осознаю. Не знаю. Сложно. Я злюсь на себя из-за того, что я не могу порадоваться этой новости, потому что многие бы хотели получить грин-карту, как и я сама хотела год или 2 года назад. Год назад я помню, когда Настя получила грин-карту. У нее тоже был какой-то некий шок. Я не понимала, почему ты не радуешься, Настя? Какого черта? И вот теперь у меня есть грин-карта. Очень вероятно, что будет совсем скоро. И я не радуюсь. У меня шок. Не знаю. Пересматривая это видео с лета 2019 года, я поняла, какой наивной я была, так как даже представить себе не могла, сколько месяцев и нервных клеток этот процесс получения визы у меня убьет. Та наивная Полина не подозревала, что ответ на отправленные нами документы мы будем получать 2 месяца. Она не подозревала, что из-за того, что пару документов она отсканировала горизонтальной, а не правильной вертикальной стороной, ей и ее семье придется переотправлять данные документы и ждать еще 3 месяца до следующего ответа. Она, конечно же, не подозревала, что когда наконец-то документы будут одобрены, ей и ее семье придется ждать еще 2 месяца до того, как им назначат точную дату интервью. И, боже мой, та Полина и представить себе не могла, что 31 января 2020 года, за чертовых 3 дня до интервью, великий, прекрасный Трамп примет прокламацию, в которой говорится, что граждане Кыргызстана временно не могут получать иммиграционные визы. Сказать, что мы были в шоке, ничего не сказать. Мы, естественно, с мамой очень сильно переживали. И самое забавное — это то, что мы, конечно же, прочитали множество новостей по этому поводу. И в разных источниках говорилось по-разному, что либо эта прокламация выйдет в силу 21 февраля, либо она уже действительно 31 января. Из-за чего, конечно же, мы безумно сильно переживали, и мы не могли ничего сделать, мы не могли ни с кем связаться, потому что наше посольство было закрыто. И впереди были 2 прекрасных выходных, во время которых мы ничего не могли делать, и мы просто должны были ждать. Мы очень, конечно, сильно переживали, и даже был момент, когда мы были уверены, что все, мы не сможем получить эту чертову визу еще на очень долгое неопределенное время. Но 3 февраля мы пришли в посольство, и нас впустили. Почти. Мою маму впустили, а меня с братом сначала не впустили, потому что нас не было в списке.
А нас не было в списке, потому что, оказывается, нас не записали на интервью. Но потом, наконец-то разобравшись, они нас впустили. Однако мы попали в самый конец очереди, из-за чего мы ждали 3 часа, по-моему, в зале ожидания. Потом еще 40 минут мы сидели в полном одиночестве. Я, мама и мой брат. И больше никого. Когда же наконец-то нас вызвал консул, мы немного поговорили, буквально 5 минут, она поспрашивала вопросы и в итоге сказала следующее. К сожалению, я сейчас не могу принять решение, потому что не хватает одного документа. Пожалуйста, принесите данный документ в посольство, как сможете, и мы вам напишем окончательный ответ по почте. Мы были в шоке, потому что мы очень серьезно подошли к процессу набора всех нужных документов. Нам казалось, мы принесли все, что можно было. А в итоге оказалось, что не хватало справки о несудимости на мамину девичью фамилию. Справка о несудимости была, но просто в скобочках не была записана мамина девичья фамилия, из-за чего нам пришлось получить эту справку, приносить ее на следующий день и ждать неопределенное еще количество времени до окончательного решения. Одно из самых противных чувств. Чувство ожидания. Чувство неопределенности. Это отвратительное чувство. И именно в феврале я по полной мере испытываю данное чувство. И это просто отвратительно, когда нет точного ответа «да» или «нет». Когда есть «может быть», но нужно сделать это, и ждать еще уйму неопределенного времени. И это раздражает очень сильно. Я очень устала от постоянного нервоза, переживаний внутри. И я ничего не могу поделать. Ничего. Все, что я могу делать, это ждать. И это отвратительное чувство, когда ты не можешь ничего поделать, и ты просто ждешь. И в голове у тебя уже пролетают все мысли, все возможные ситуации. Ты уже надеешься на самое худшее, а потом надеешься на самое лучшее, или хотя бы на чуть лучше, чем хуже. Я не знаю. Иди сюда. Я хочу выговориться и занять себя чем-нибудь. Ну ладно. Я переживаю очень сильно. Конечно, я хочу получить эту визу, но я себя уже пытаюсь убедить в том, что если мы не получим, то все будет хорошо. Я знаю, что все будет хорошо, естественно, но просто мы действительно к этому очень долго шли. И будет очень обидно, если мы будем одними из тех первых несчастных кыргызстанцев, которые не получили визу просто из-за прокламации Трампа. Но, возможно, мы будем теми последними счастливчиками и получим визу и улетим сразу же в США. Не знаю. Я не знаю. И это самое отвратительное, что... Я не знаю, как долго я еще этого не буду знать. Да, но я надеюсь, что к концу этой недели все будет уже известно. Ну, посмотрим. Да, я пойду отвлекать себя. Что ж, Полина, в будущем. Надеюсь, у тебя хорошие новости. Что ж, Полина, в прошлом. У меня хорошая новость. Сегодня 12 февраля, и ровно неделю назад я узнала о том, что мы получили все-таки миграционные визы, и осталась ровно неделя до нашего переезда. Когда я узнала, что мы получили визы, я не чувствовала ничего, кроме облегчения. То есть у меня не было ни радости, ни страха, ни взволнованности, ни предвкушения. Я просто чувствовала облегчение от того, что больше не надо ждать ответа. И это было странно. На самом деле я до сих пор не осознаю всю реальность происходящего. Я не скажу, что в прошедшую неделю я сделала что-либо полезного для переезда на самом деле. Я провела хорошо время со своей самой близкой подругой. Пожила несколько дней в чужой квартире, чтобы посмотреть за животными подруги.
досмотрела последние серии BoJack Horseman, что разбило мое сердце, но в то же время принесло мне уйму удовольствия. Я сходила в школу, которую закончила 2 года назад, и помогла со съемками одной документальной короткометражки, что было на самом деле очень интересно. Сейчас же я стала потихоньку осознавать всю реальность происходящего, и я наконец-то поняла, что я совершенно не готова к переезду на другой континент. Поэтому я наконец начну собираться с сегодняшнего дня. Давай, Полина, пора. До переезда в Америку у меня было 3 главных целей. Перебрать комнату, отвезти мою кошку Варьку к бабушке и хорошо провести время с друзьями и семьей. А в промежутке я успела помочь доснять интервью для короткометражки, порадовать себя походом в книжный магазин и покупкой интересной книги, пообедать со своей бывшей хорошей коллегой по работе, сделать милирование, ужасно просто покраситься в блондинисто-рыжевато какой-то облезлый цвет и в тот же вечер перекраситься в темно-рыжий. Да, ну а теперь к главному. Сегодня я весь день потратила на то, чтобы перебрать свою комнату по максимуму. И на самом деле она выглядит гораздо более пустой, чем когда-либо, что очень странно. В итоге я осталась с одним мешком мусора, с пакетом макулатуры, который я сдам на переработку, и с 2 коробками, которые я отдам в детский дом. Здесь я просто собрала вещи, которые, я думаю, лучше отдать детям, нежели выбросить. И также здесь канцелярия у меня со школы еще, которую, я думаю, когда-нибудь еще использую. Но нет. Вот. Я очень устала, но я рада, что я сделала хоть что-то полезное для переезда. Nice. Сегодня мы отвезли Варьку к бабушке. И, наверное, именно это действие дало мне понять, что мы переезжаем, что мы не просто летим там в какой-то отпуск на каникулы, а что мы реально приезжаем. Просто Варька уже 16 лет живет с нами. И 16 лет она живет именно в этой квартире. Жила. О боже. Я не знаю. Это так странно осознавать, что она больше не живет здесь. Что странно было прийти в квартиру и больше не видеть ее лоток возле двери. Не видеть миски на ее месте. И не знаю. Я очень люблю Варьку. Это, наверное, самая потрясающая кошка, которая только может быть. Она такая ласковая, такая умная, такая красивая. Она просто идеальная кошка, и я ее очень люблю. Я знаю ее всю мою жизнь. Я, конечно, понимаю, что я ее еще увижу, естественно, когда буду прилетать сюда, но это так странно, что, скорее всего, я ее не увижу здесь дома. Это самое трудное, оказывается, что пока что произошло. Отвозить Варьку было больно. Для Варьки это такие, господи, это, наверное, для нее был такой шок, и до сих пор это остается шоком. Потому что она, в принципе, не выходила из нашей квартиры все эти 16 лет. И она так мяукала в машине. Но, слава богу, когда мы ее привели уже к бабушке, она не убежала, не спряталась, а с интересом пробежалась по всей квартире. Такая сладкая. Запрыгнула на все столы, на телевизор даже. И завтра я останусь ночевой у бабушки.
заменю моего брата, чтобы Валька привыкала к новой жизни. Фак, мы реально переезжаем. Боже, как же я ее люблю. Это так странно будет жить без Вальки. Особенно эти дни, пока мы еще здесь. Фух, ладно, я рада, что она вроде как приживается. Это хорошо. Я очень рада за нее. Well, if you don't mind, I might try to see you later. Ой, сладкая. And mama's gone, and the papa's off in Decatur. Что ж, через 2 часа мы едем в аэропорт. Какого черта? Я не знаю, я опять-таки до сих пор не верю. На самом деле, я даже счастья пока не чувствую. Теперь только лишь страх небольшой. И мне стыдно это говорить. Мне очень стыдно это говорить, потому что я всю свою жизнь просто мечтала о такой возможности. Я мечтала о том, чтобы переехать в Америку. Но тогда, мне кажется, я смотрела на все это с какой-то романтикой, через призму розовых очков. И это была мечта, настоящая мечта. Ну, в плане, к чему я? В английском языке мечта переводится как dream, но также dream означает сон. Сон — это что-то нереальное. Мне кажется, я раньше смотрела это все как на сон. Я раньше видела Америку как идеальную страну, в которой все будет супер классно. Но сейчас, пожив там пару раз, получше узнав систему, культуру Америки, мне страшно, потому что я из сна пробудилась в реальность. И я поняла, что реальность очень сильно отличается от того сна, которое я видела всю свою жизнь, всю свое детство. И сейчас я чувствую страх. Мне страшно переезжать в эту страну. Мне страшно переезжать вообще, в общем. Вообще, что? Ну да, мне страшно оставлять детство и подростковый период позади и как-то входить во взрослую жизнь, потому что там будет совсем все по-другому. Там мне нужно будет работать, чтобы выжить всей нашей семье. И это, конечно же, кардинально отличается от всего того, что было до этого, когда я работала больше для себя, для карманных денег. Не знаю, да, Америка не настолько идеальна, и в каждой стране есть свои минусы и плюсы. Но мы часто забываем о минусах той и другой страны и часто забываем плюсы нашей собственной страны. Я это поняла, и мне страшно, как уже было понятно после того, как я сказала это 100 тысяч раз, наверное. Забавно. Я раньше не подумала, что я такое бы ощущала. Но я действительно очень благодарна этому шансу, потому что я знаю, что многие его хотят, и это очень хороший шанс. Но я не прощаюсь ни с этой комнатой, ни с Бишкеком, ни с Кыргызстаном, ни в коем случае. Я знаю, что я вернусь. Очень надеюсь, что я вернусь этим летом, хотя бы на месяц, но посмотрим. Но зато это действительно будет такой большой толчок к росту моей личности. И я чувствую, я очень-очень многому научусь за хотя бы первый год жизни в Америке. Как
легальная иммигрантка. Ладно. Вау. Окей. Окей. Фак. Мы летим в Америку. И не только летим, а переезжаем в Америку. Я мечтала сказать эти слова как минимум 8 лет. Забавно это все на самом деле. Ладно, все. Я пошла. Проверю все. И мы едем. Увидимся с тобой в Америке. Спасибо, что досмотрел до конца. О, фак. Want to go to the seaside. I'm not trying to say that everybody wants to go. I fell in love at the seaside. I handle my charm with time and sleight of hand.